Всем добрый ранок, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Спасибо, что подписаны на мой канал. С прошедшей Пасхой всех, всем мира, в каждой семье, чтобы все вернулись живыми, кто воюет. Ну и мирное население, чтобы все были живы, особенно наши дети. Хочу сегодня, много жалоб приходит за последние 4 дня. Это поведение руководства КПК «Киевпотранс» ко мне постоянно предъявляют претензии. А чего ты вечно цепляешься за Подольское депо? Ну, Подольское депо, я еще раз повторяю, я знаю больше, чем другие либо депо. И, и, и знаю про другие депо. К сожалению, все руководства КПК у это большая-большая редкость, если какое-то начальство работает по нормальной схеме, без Советского Союза, без коммунизма и без преследования людей. К сожалению, очень много, очень много жалоб, что если водитель что-то не так сказал, там, или что-то не так написал, или там что-то выложил в Фейсбуке, то есть продолжение репрессий продолжается, на жаль. Так что как-то так и получается, что, к сожалению, мы продолжаем жить так, как мы жили ранее. Не хотелось бы, конечно, так жить. Хочется чтобы руководство поменяло свое мнение, чтобы мы были, правда, демократической страной, а не жить под прессингом, как живет Рашка и их жители. Хочется, чтобы каждая людина, когда она родилась народилась, она имеет право на свое мнение, она имеет право на свое высказывание. Но, на жаль, продолжение следует. КП я пришел в КП в пространстве в 2004 году, и с 2004 -го года я це наблюдаю. Сегодня, на на сьогоднішній день на вулиці 25 рік, и на жаль, получается так, что если ты щось не так сказав, не так что-то написав, я ще раз скажу: начинается прессинг, починається преследование, у тебя забирают вагоны, у тебя забирают троллейбус, у тебя забирают автобус. Ну, в автобусе более-менее как-то молчат. Почему? Потому что у них своя там анархия, мать-порядка. Вот, еще раз скажу, если водитель автобуса хочет работать на гарному автобусе, на гарному маршруте, на выгодном маршруте, вин платит бригадиру, начальнику колонны. И начальник колонны уже делится снарядной, и продолжение следует дальше. Чому так відбувається, все залежить тільки від нас, все відбувається тільки від нас. І опять же процвітання брат-кум-сват, це буде гарно. Опять же, є любимчики-любімчики в КПС. Я ще раз скажу: я працював, був начальником теж якесь там, время. ну немаленьке. І приходилось багато водіїв, любимчиків, і обидно було в тому, що на снігачисті пам'ятаю, з Валерою Горбатенко, він теж був начальником, ми працювали чуть ли не кругло сутки. Потім, коли доходило діло до награждення, там до спасибо, пожалуйста і все остальне, на жаль, приходило так, що Получали все, -все награды люди, которые э, совсем не имели никаких отношений, э, даже не участвовали ни грамму, э, там уборка остановок, уборка снега, э, то есть вообще нигде не присутствовали. Ну короче, одни работали, другие получали награды, и грамоты, и часы там именные, и все остальное, как-то так. Опять же, все зависит от нас. Я не буду обвинять тики руководства, виноваты. Нет, виноваты мы тоже в этом, что мы это все допускаем. Мы допускаем своих коллег, что они позволяют себе вести себя так, приносить сумки в нарядную, приносить деньги, приносить это все. Это все исходит от нас. Всем 36,6. Спасибо, что вы все подписаны на мой канал, что вы его смотрите. Всем мира.